Это не был строго выстроенный план. Многим началось с того, что я решила построить галерею в деревне. Я решила начать через то, что надо же что-то есть, и привезла своих первых две козы. Я построила в своей голове такое замечательное хозяйство, красивое, такую картинку. Мне пришлось изучать все, вплоть до того, сколько ест корова, как лечатся козы. Но оказалось, что козы – это самое умное животное, что для меня тоже было открытием. Зачем я это делаю? Для того, чтобы чувствовать себя счастливой. В какой-то момент ты понимаешь, что счастье в очень простых вещах. Случилось брынза хорошее, это счастье, да? Коза разродилась нормально, это счастье. До школы росла здесь, потом приезжала на каникулы. У меня это возникло желание что-то сделать, именно потому что, может быть, мне хотелось возвратиться в мое счастливое детство. Мне хотелось, чтобы здесь были счастливы люди и животные. Животных нельзя кричать, животных нельзя бить, их, им надо создавать те условия, при которых они могут себя ну, ощущать. Они, наверное, нет ощущения счастья, но, во всяком случае, когда они довольны жизнью. Мы с Таней делаем продукты свежеприготовленные, у которых срок свежести – это несколько дней. Это достаточно сложно, и это не очень благодарно, и не очень легко я поняла, что можно еще получать массу удовольствия от того, когда ты сделал что-то вкусное, и ты даешь это людям попробовать, и им нравится. И вот тут возникает еще один <газм> оргазм гастрономический. Но не когда я ем, а когда я угощаю. Меня зовут Оценка Ирина. Я занимаюсь тем, что мне нравится. С продуктами питания они вроде выполнены. Но что делать дальше? Дальше, наверное, все-таки строить галереи. Хе-хе-хе.